ура! Наконец-то настал солнечный летний день, и я не смог не воспользоваться этой возможностью и выгнать своего коня погулять. Это лето выдалось крайне дождливым в Петербурге. И вот сегодня я решил сделать вот такой вот небольшой прохват за город и рассказать немножко о моем мотоцикле. Значит, это Harley Davidson V-Rod Muscle. Модель, которая с этого года больше не выпускается, и поэтому она теперь становится культовой. И сейчас в салонах стоят последние экземпляры, поэтому кто хочет успеть, налетай, разбирай. Хотел буквально пару слов сказать о моем опыте владения этой штукой. Итак, плюсы этого аппарата: он достаточно мощный, и это Harley Davidson. Других плюсов здесь в принципе нет. Для тех, кто нацелен на эту марку, я думаю, что этого плюса будет достаточно, чтобы сделать свой выбор в пользу этой марки. Теперь о минусах. Минусы есть, и они, наверное, возникают тогда, когда ты начинаешь использовать конкретно вот эту модель не по назначению. Несмотря на то, что этот мотоцикл называется круизер и предполагается, что он должен обеспечивать комфортную езду за городом, на самом деле это не так. Мотоцикл по комфорту, по ощущению, городской мотоцикл. Он позволяет достаточно комфортно, быстро и эффектно перемещаться из точки А в точку Б, не доставляя владельцу больших хлопот. Вот самое интересное начинается, когда ты выезжаешь на нем за город и едешь достаточно продолжительное количество времени. Сейчас, когда я ехал за город, уже минут через 40 езды ноги устают настолько, что ты не знаешь, что с ними делать. От ветра они постоянно раздвигаются, тебе приходится держать их постоянно в напряжении. И от этого внутренние мышцы ног устают. Поэтому приходилось все время ставить ноги на задние подставки. Вот это первый минус. Второй минус — это то, что на нем нет совершенно никакой ветровой защиты. При скорости свыше 110-120 км в час у тебя начинает отрывать голову. Ты уже с усилием ее держишь. Это, естественно, не доставляет никакого комфорта. Еще один минус в контексте дальних перемещений на этом мотоцикле — это, конечно же, соотношение расход бензина и объем бака. Бензин расходуется достаточно быстро, и одного бака хватает лишь на короткие перемещения, что в условиях того, что заправки встречаются не так часто за городом, достаточно критично. Ну а теперь немного проедемся и посмотрим на мотоцикл в движении. Погнали! That look in your eyes, hold me down, hold me down, but don't you know that I'll be there? I walk the streets, moonlight hanging above me, haunting its way through these dreams. And you told me so many times that this is the place we lose our minds. Hold me down, hold me down, hold me down.